Раз в сезон журнал Harper's Bazaar Казахстан знакомит алматинскую публику с трендами нового сезона посредством приложения Runway Report. В поддержку каждого выпуска по традиции проходят красочные концептуальные вечеринки. На этот раз Harper's Bazaar привез в страну известного российского дизайнера Алену Ахмадуллину. И привез не просто на пару коктейлей, а ради показа ее осенне-зимней коллекции. Но прежде чем зрители смогли познакомиться с работами московской гости, им предстояло пройти по преобразовавшимся коридорам Казгосцирка. Кстати, некоторые звезд появились на пати с особым умыслом. На самом деле, я не могу сказать, что я пришла сюда как исполнительница, которая хочет приобрести новые наряды для сцены, или как девушка, которая просто хочет посмотреть красивые коллекции. Я пришла сюда как человек, неравнодушный к моде. Я хочу посмотреть, что творят другие. Быть может, в будущем я тоже займусь этим. Что касается показа Алены Ахмадуллиной, то ему предшествовала речь издателя Harper's Bazaar Казахстан Ольги Трефиловой. А затем началась модная метель. После показа репортеры хедлайнера поговорили с автором коллекции и поняли, что все-таки занесло сюда модельера. Публика из Казахстана, которую я встречала в Москве, казалась мне всегда очень изысканной. И я вот говорю об этом, что я хотела посмотреть. И с удовольствием сейчас погружусь. И я хочу посмотреть, как люди одеты, какие они бренды предпочитают. Потому что все, кого я встречала в Москве, были с безупречным вкусом и с очень таким инновативным взглядом на фэшн. Что ж, комментарии, конечно, лестные, не менее приятно для собравшихся прозвучали и следующие слова. По сведениям гидрометеоцентра, в лесу ожидается автопати. А за хорошее настроение гостей весь остаток вечера отвечала украинская электропоп-группа Hard Kiss.